Короче, приехала пацанам. Всем привет. Что-то болтается, короче, у меня щелкает впереди, там непонятно. То ли подушка двигателя, то ли редуктор, то ли... Что, может это щелкает или нет? Что, шаровая, что ли? Или рулевой, что ли? Ну, в общем, это. Сейчас будем делать машину, менять масло. Вот масло взяли. Ниссановское. Вот. Вот такое масло. Сливать, смотреть будем стружку туда-сюда. Потом к ним еще приеду менять вот эту защиту и лакера пластиковые ставить. Но это не сегодня будет. Вот. Короче, сейчас диагностируем подвеску, в каком состоянии, и меняем масло. А когда ехали, ты говоришь, ничего не стучит. А тут, видишь, что-то болтается. Обе шаровые нижние. Обе шаровые нижние? Да. Капец. А может купим, поменяем? Сейчас нигде не купили, говорит. И если они по наличию... А? По наличию. Ну сейчас отпустишь, посмотрим по винтуру. Все, у тебя по наличию еще есть шаровые, что ли? Нет, знаем, Ладно, Так это шаровая стучит или что-то здесь как будто? Вот, смотри. А я не вижу рукой, ты закрываешь. А, не вижу. Спереди иди, спереди. Спереди видно. А, да, все, вижу. Ёрзает вниз. Капец. Все, да, вижу. 100 тысяч пробегу, и все, шаровые ушли. В России все раздолбал, короче. Блин. А резинки на сайлентблоках живые, нет? Так, ладно, резинки. Главное, чтобы резинки были. Потому что, блин, сайлентблоки очень сложно купить нормальные. Очень сложно. Вот, видите, как меня тут разбило, когда мне в жопу дали. Так что это надо будет тоже все менять. Она у меня едет уже с Владик, эта штука. Купила ее. Сама пластиковая эта штука мне обошлась 2500, а доставка 4000. Офигеть, блин. Какого года? 19-го? 18-го. Второе поколение. Так, что надо? Пластик снимать. Да, защиту. Вот эту. Картонную, блин. Которая вся изорванная у меня уже. У меня тут, видите, что стоит-то? Я же это поставил, себе автономку. Ну. Вот она тут, видишь, труба торчит, короче, вот она. Да, говорит, на заправке не буду заезжать. Зато сейчас вот глазом гонял в это самое, в аквапарк. Солярочку залил, печечку вообще не включал. Ты там аквапарк еще? Да. Так ему уже 8 лет, прикинь. Все удивляются, блин. Там даже зарядка есть для электромобиля возле аквапарка. Что, у нас нет аквапарка? А у них есть. Ну, нормальный такой. Типа термы, короче. Большие термы, как у нас были, тоже бассейны. Есть горочки, 2 штуки такие. Ну да. Ну, нормально, я на одной катался. Он в этом? Короче, вот у меня защита во что превратилась, пацаны. Тут дыра вообще вот. Все раздолбало. Тут помято. Здесь подглушитель вырезали. Или здесь, блин. Ну сейчас освобожусь. Ну, короче, какая-то из них. А, вот это вот тут подглушитель вырезали. Так вот неаккуратно, блин. И тут, видите, как, видимо, на колее, по колее, видимо, когда шел, все разорвал. Ну, это бумага, блин. Бумага, короче. Картон. Опа, вы уже пробки выкручиваете? Да. Вот же она, нижняя пробка-то. Сначала заливную. Вот. Вот. Надо будет аккуратненько, чтобы я заснял это все. Посмотреть, какое масло будет. И стружка. У нас сервис-то обогащается. Видишь, какую штучку купили? Офигеть. Ну, зарабатывайте, сразу видно, что, пацаны. Не просто так вот гайки крутят. О, нифига, как все круто у вас тут, реально. Так и должно быть. Удобненько, красивенько. Конечно, так и должно быть. Молодцы. Фонарик сел. Это уровень. Блин, фонарик сел, шуруповерт сел у них. Все садится. Давайте работайте. Съемкам не готовились. К съемкам. Сейчас
Сейчас надо, видишь, подписчикам-то интересно, 100 тысяч пробегу, какое масло будет. Есть, есть. Слышишь, чистый? Чуть-чуть-то есть. Вот. Ну, блин, это совсем мало. Че это? Кручу. На нижней, наверное, будет много. Отсюда лучше, вот отсюда, вот. О, да, давай. Все в прямом эфире, пацаны, все для вас, чтобы вы знали, что такое Nissan Leaf, автомат Калашникова. Это, короче. Грязный, да? Масло грязное, ну 100 тысяч пробегу. Офигенно грязно, нормально. Ну, нет, оно... Ну, красненькое оно было. красное должно быть. Че, стружки... Это что, за пузыри вылетают? Да. Фу, я думал, железо вылетает, что ли. Вон пробку будем снять. Так, где пробка? Ну, короче, стружки нету. Значит, у нас стук, это, скорее всего, не редуктор. Шаровый, скорее всего. Это, думаешь, шаровые так стучали? Они тоже болтаются влево-вправо. А-а-а. Ты же трогаешься назад, вперед. Нет, не трогаешься, на ходу это происходило. Ну, на ходу. при резке. Да, скидываешь газ, Ну, и он это. щелк, газ даешь, щелк опять делает. Вот особенно, когда Б-режим ставлю, когда рекуперация жесткая двигателем идет. Ну. Ну, короче, ребят, вот, масло слили. Масло, конечно, черненькое. Ну, не знаю, японец менял, не менял. Ну, у машины 100 тысяч 4. 104 тысячи пробег имеется в виду. Короче, шаровые ушли. А это стойки стаба и рулевые наконечники живые, нет? Живые, да? Ну, шаровые как... Потом посчитаем. Как понять, посчитаем? Пошатаем. Пошатаем. Когда-то там на дужем состоянии появляется. Даже так ты еще, да? Последний вытягивай. Так, а подушка-то вот получается же. Одна подушка. Там нормально, там она мощная вообще, я же посмотрел ее. Значит, это не в подушках дело, да? И не в редукторе получается. Может быть, балалайка вот Там большая такая стоит блямба. Я говорю, проблем с этим никогда ни у кого не было. Это прям я удивился, когда ты так сказал. Ну, опять, когда вперед-назад давал же, щелкал-то по двигателю, ты говоришь. Да. Ну, это же, блин, не шаровая тогда. А устранить сначала шары, потом дальше думать. Ну, ладно, так и сделаем. Сейчас все равно к вам еще приеду спыльник ставить, да что, лакера ставить. Ладно, короче, дальше смотрим. Короче, вот этим шприцом, короче, закидали. Одна полная канистра ушла и тут где-то половина осталась. Ну, короче, кило 500 ушло. Вот, крышку закрутили, верхнюю сейчас закрутим. Ну, короче, поменяли масло. Вот, поцики поменяли. Обе шаровые, короче, меняем. Вот. Потом ищем дальше. Потом смотрим дальше, откуда что-то стук. Потому что стук может быть из-за шаровых тоже такой. Но подушки все тут целые. А где ты увидел эту подушку вообще? Ну, вроде. Вот эта подушка? Стоит, вот тут стоит. Вот эта подушка. Давайте тепло принесу. Ну давай сейчас свет, да. Покажу я пацанам подушки эти. Короче, думали, грешили, что может подушка какая-то стучит. Какое-то было. Ну да. Видишь, он там стоит. Ага, вон. Там Нет, всё тут все целое, монтажка четко, да. Монтажкой пробовали. Вот подушечка еще одна. И получается здесь. Они все живые, короче. Но я не слышал, что подушки у лифа, блин, убивались как-то. Ну и вот тут у меня сухой фен стоит, если что. Вот он. Начало у него, вот у него конец. Вот идет этот выхлопуха. Вонь, короче. Выхлопуха, да. Вонь, которая попадает в салон. Так, сзади колодки, короче, как новые, сказали. Я что-то не вижу пока их. Вон, вижу. Вот колодки, короче, тут бомбейские. Спереди тоже живые. Так что меняем шаровые. Вот, шаровые будем менять. Потом будем что делать? Лакера ставить задние, брызговики. И менять будем вот эту пыльник, вот этот пластиковый. И обратно ставим вот этот картон. Не знаю, надо будет посмотреть, может Подожди, он... металлический воткнуть сюда какой-нибудь. он так был, да? Отсюда был или снутри вообще? Так ведь он был костян или как? Да. Подожди, что-то тут Не щель похоже, какая-то? да? Не так было. Чего, так это внутрь засовывай. Да, он вовнутрь пихается туда. Вот, вот Ничего, так вот, да. Пугаете меня. Мы же не японцы. Короче, масло поменяли, все. Ладно, Эльмир, тогда что, шаровые тогда смотрим, заказываем. И приеду. Значит, я сейчас быстренько от вас уеду. Я думал, задержусь у вас тут.
Думал, что-то делать будем. А тут делать-то и нечего, блин. А все остальное проверили, да? Больше ничего не гремит. Что-то же еще хотели посмотреть? Стойки стаба. Потом, когда пустим на нагруженном автомобиле. На земле уже, да? Помнишь? Ну. И еще я хотел посмотреть, знаешь, что? Эти втулки стабилизатора. Я их потрогал, нормальные. Живые? Да. Может, также сделаем прокладочку? Чтобы они... Зачем? А знаешь что? Когда сыр становится, скрипит. Ну, шаровые будем менять, сделаем. Подтянем, да? Время там заложим. Ну все, да. На сухую не скрипит, как на улице сыра скрипеть начинает. Дальше проворачивается. Вот. Короче, с ребятами поговорил, пневмо, наверное, я возьму сюда все-таки воткну их, чтобы пожестче было. Потому что все равно машина чуть-чуть подсажена, а вот когда хотя бы один человек садится, все сразу подсаживается жопа. Сзади имеется в виду. Как-то так, ребятки. Как-то так. Короче, ребятки, все, мне масло поменяли. Диагностику сделали. Шаровые брякают. И левая стойка стабилизатора брякает, короче. Ну, буду менять обе. Так что как-то так. И вот этот стук, когда тормозишь и газу даешь, обороты набираешь, щелканье, как будто, знаете, вот на приводе ступица, вот на приводе щелкает, как будто. Не знаю, сейчас всяко разно щелкали, смотрели, понять не могут они. Давай, говорит, попробуем, приедешь в следующий раз, ступицу, говорит, повернем на 360, ну, на 180. И посмотрим, если уйдет стук, значит, проблема в ступице. Ну, как будто, говорит, как будто этот стук идет от двигателя, от самого, они говорят. Такое впечатление, как будто в двигателе что-то стучит. Не знаю, короче, я в шоке просто. Не могут разобраться они тоже, в чем проблема. Короче, вот такие пироги, ребятки. Ладно, начнем с малого. Уберем сейчас, сделаем, поменяем шаровые, поменяем стойки стаба, втулки стабилизатора подожмем посильнее, да? Ну, проложим, как я на ZE0 делал. Ремень ГРМ мы там подкладывали 2 слоя, чтобы поджать. Потому что в сырую погоду через полицейские, когда проезжаю, они хрустят, короче, ну, скрипят. Проворачивается во втулке, как бы, вот этот вот вал получается стабилизатора. Не вал, а рычаг стабилизатора. И потом посмотрим, уйдет этот стук или нет. Потому что шаровые, говорит, тоже такой стук могут давать на ходу, говорит. Вот. И попробуем, говорит, повернем вот эту ступицу левую. Левая ступица как будто стучит. Ну, короче, начнем с малого. Поменяем шаровые, поменяем стойки стабилизатора. Поменяем обе. Ну, стучит только левая сторона. Ну, поменяем обе. Вот. И лакера поставлю. Защиту поддона вот под багажником поменяю. У меня скоро придет уже с Владивостока. Вот. И лакера задние поставлю, они у меня лежат на балконе. Игорь мне отправлял. Ну и Игорь я сейчас написал, сможет, не сможет он мне отправить пластиковую защиту под двигателем. Если в целях рекламы он мне отправит, то поменяю. Если нет, то на этом буду ездить. Заклею. Он говорит, у него шумка есть, у Эльмира. Изнутри, говорит, шумку наклеишь, и нормально будет, говорит, еще держаться долго. Вот. Проклею шумкой. Изнутри вот это сам поддончик этот пластиковый. Ну, картонный это вот этот пыльник. И нормально, говорит, он ездить еще будет. Он еще, говорит, как бы шум от дороги будет. Ну, короче, делают они шумкой эти пластиковые штуки. Заклеивают и еще служат долго. Если Игорь не отправит, то сделаю так. Ну и все, что? Масло поменял. Масло видели сами, да, какое было. Грязное, в принципе-то. Стружки на магнитах не было. Так что проблемы с редуктором, я думаю, нету. Вот, щелканье. Я то просто думал, может, все-таки с редуктором какая-то проблема. Из-за этого он так щелкает. И главное, зимой-то этого шума не было. Он начал появляться, вот когда начались потепления, вот когда уже 0, там, -5 был, вот в такую погоду вот эти стуки начали появляться. Щелканье вот это вот. Вперед-назад, когда даешь, вперед-назад, вперед, так, щелк, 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 щелк. Ладно, разберемся. Ну, короче, вот такое видео, ребят. Кто посмотрел, поставьте лайк. Подпишитесь на мой YouTube канал, если вы не подписаны.
Ну и напишите комментарии, что вам интересно еще узнать про эту машину. Вот. Расскажу, подскажу. Ладно, все, давайте, всем добра. Всех обнял крепко-крепко, приподнял, покружил, поставил. Все, давайте, добра всем. Забыл сказать, сколько мне обошло все это. 4500 рублей. Оригинальное масло ниссановское взял. Не стал я аналоги какие-то брать. А он мне предлагал, говорит, можно подешевле взять, там что-то по 1200 рублей за бутылку, что ли. Какой-то аналог там. Но я говорю, нет, берем оригинал. Я чисто оригинальное ниссановское масло взял. Я так понял, что по 2000 бутылка и 550 рублей это работа. По-моему, так, короче. Ладно, все, давайте. Всем добра. Пока.